Еще раз добрый день. Мы в клубе продолжаем наше заседание и беседуем с Максимом Георгиевичем Карпиковым, главным редактором портала «Наш город», историком. И обсуждаем, естественно, вот эти проблемы современности, которые, в общем-то, нас волнуют. Да? Максим Георгиевич, вот некоторые проводят параллели в историческом таком смысле. Вот этот митинг за Навального, он же был 23 января. Это по старому стилю 9 января 1905 года, да, там, которое вошло там во все учебники историографии, советской, а не советской, мы просто не знаем, наверное, да. Это когда народ пошел с просьбами к царю, был встречен пушками, да, и, в общем-то, с этого момента что-то в людях, наверное, переменилось, надо так понять, что что-то глобальное сознание изменилось, да. Началась революция 5-7 года, да, царь был вынужден выпустить там манифест и так далее, и так далее. Ну, давайте вот, если, вот это, конечно, формальный момент, там, допустим, совпадение, там, дат, еще что-то. Но почему было принято решение вот этих людей так встречать? Не было никаких других вариантов или что? Вы имеете в виду в 1905 году? Ну, конечно, там. Если сравнивать события 23 января в России и в Тюмени и события 1905 года, то есть более чем столетней давности в Санкт-Петербурге, единственная историческая параллель, которая может быть, то что противостояли и противостоят сейчас два больших лагеря. Есть государство с его репрессивной машиной и репрессивным аппаратом, который по-другому не может никак работать, потому что это его логика, его природа такая, монополия на насилие. И масса населения, которые хотят каких-то изменений. В 1905 году назрели огромное количество изменений, и массы имели свои требования. Кстати, японская война жизни. уже была проиграна, да? Тогда. Подождите, вопрос... 1904-1905 год был. Вопрос в том, да, что к январю 1905 года фактически поражение под Цусимой, поражение войск царской России на тот момент уже было свершившимся фактом. Но не это волновало людей, которые жили в Санкт-Петербурге того времени. Ну, многие и знать не знали, наверное, ни о какой войне там. Ну почему? Призывались в армию, уходили, приезжали инвалиды, возвращались гробы. Это... то есть это никуда не спрячешь. Никуда не спрячешь. И самое главное, были патриотические настроения очень сильные, победим Японию. Но, к сожалению, к тому моменту уже эти патриотические настроения разбились о вот эту... Отсталость. Реальность, отсталость армии Российской империи. И петиция, которую написали рабочие Санкт-Петербурга со своими семьями, женами там, и так далее, которые пытались передать царю Николаю II. Эту петицию составлял поп Гапон, который возглавил шествие на тот момент. Там были обычные экономические требования, улучшение жизни. Улучшение жизни рабочих, повседневной жизни, там ничего политического не было, просто хотели изменить тяжелый быт санкт-петербургского рабочего. А это шествие зачем нужно было вообще? Они просто хотели там, скажем, придать весомости своим требованиям, что ли, вот этим. Или для чего это нужно было? Не могли там послать там, несколько человек там, сказать, вот у нас такие требования. Нет, это старинная русская традиция крестного хода. С иконами, хоругвями, с пением песен церковных, фактически как молебен. А он РПЦ был одобрен, этот ход вообще? Насчет одобрения официального синода на тот момент, конечно, нет. То есть это во главе поп Гапон, как священник, имел полное право такие мероприятия проводить, конечно. То есть он служил молебны. А он какого уровня был вообще священник? Честно говоря, не знаю, какого уровня. То есть в какой сан он был рукоположен? Был митрополит какой-то или просто поп там в какой-то церкви? Нет, у него был небольшой приход. Я не знаю, сколько там, какое количество, какая церковь это была.
но 100% он был фактически действующим священником Русской Православной Церкви. А От какое церкви его количество никто людей-то не там отчуждал. было за ним шло? По разным оценкам историков, там до 40 тысяч человек. То есть это вот рабочие нескольких десятков заводов Санкт-Петербурга, их члены их семей с детьми пошли. То есть это шествие, оно продолжалось, оно началось утром и продолжалось до самого вечера. Сам расстрел участников вот этого шествия, начало, то есть головы колонны, по сути дела, пока хватило патронов у тех войск, которые стояли у Зимнего дворца, затронул несколько тысяч человек. Жертвами исчислялись сотнями, и фактически на самом деле количество пострадавших было гораздо больше. А почему так произошло? Дрогнули нервы там у кого-то? Или они реально чувствовали опасность этой толпы? Или что это? Ну, если так вот посмотреть там абстрактно, да, там со стороны, получается, как бы, ну, никто ничего, наверное, не ждал там подобного, и вдруг как бы такое развитие событий. Я думаю, что по-другому просто не умели царские войска. А были подобные походы другие-то какие-нибудь? Конечно, были. Были и до этого беспорядки, которых разгоняли обычно казаки нагайками, Да. солдаты прикладами. Угу. Вот так и действовали всегда до там, фактически 17 года. Все царские войска, то есть полиция, если городовые не справляются, городовые были вооружены саблями и наганами, да, а в действие вступают либо казаки, там, где они есть, с помощью нагаек разгоняли, либо уже войска. То есть революция 905-907 годов, она же дошла до того, что подавляли восстания и в Москве, и в Санкт-Петербурге с помощью уже пушек, то есть с помощью... Ну, в Москве этому есть много памятников же там. На Конечно, ну там Пресне, баррикады, там, Красная Пресня. Это в каждом городе, наверное, там, ну, да, в таких больших городах. Да. Это... Не было у тогдашней полиции, у городовых и, соответственно, войск ни резиновых дубинок, не было слезоточивого газа, не было специальных устройств для разгона там толп. Что было, то и использовали. Поэтому расстреляли по приказу Святополк Мирского толпу перед Зимним дворцом так, как умели. Просто дали не холостой залп, а боевой с целью разгона толпы от Зимнего дворца Николая II. Ну, они же могли поверх голов там выстрелить, еще как. Я еще раз повторю, не могли, потому что не умели и не хотели. Действовали как могли. Дали залп прямо в толпу. Ну, а вообще там, допустим, какие-то исторические свидетельства есть, там им не жалко было этих людей там, или они же понимали, что ну, просто убивают. Конечно, понимали. Очень много было свидетельств того, что после многочисленных залпов из винтовок солдаты впоследствии еще добивали и прикладами, и штыками. То есть это какая-то ненависть сквозила, да, вообще там? Скорее всего, социальная, наверное. Скорее всего, даже, кстати, во многих литературных произведениях и Максима Горького, и других, например, «Жизнь Клима Самгина», есть замечательный сериал многосерийный, я иногда его пересматриваю. Сохранилось вот свидетельство того, что впоследствии еще казаки нагайками добивали, и городовые добивали тех людей, которые участвовали в этом шествии по разным подворотням, по улицам Санкт-Петербурга. То есть догоняли, да. На лошадях. Из-за того, что смутьяны, то есть, я так понимаю, воспринимали людей, которые пошли к Зимнему дворцу, как бунтарей, бунтовщиков, которые против царя пошли. То есть, по сути дела, подняли восстание. Поэтому ничего удивительного нет в этой жестокости с одной стороны. А с другой стороны, вот такие события. Ну хорошо, вот теперь вот смотрите, если смотреть с точки зрения там истории, например, большевики пришли к власти, да? Значит, 77 лет коммунистического, ну, социалистического строя, советы. Наступает 91 год. Угу. Это вот 30 лет там прошло, да, там получается. И как бы спустя 30 лет, значит, мы фактически подходим к тому же состоянию, когда одна часть общества не хочет ни слышать, ни понимать, ни учитывать какие-то претензии другой стороны общества. Или это не так? Это так. Самое интересное, что
расслоение на богатых и бедных и ужесточение социально-экономических проблем, вот об этом говорил недавно Владимир Путин на своей речи в Давосе. Точно об этом, только он говорил не о России, а о международном уровне, о Европе, о США там, и так далее. А почему Вот. вы считаете, что он про них говорил? Может, он про нас говорил? А нет, он напрямую обращался к международному сообществу и говорил о том, что в странах Европы и в США. То есть это прямая речь его. Ужесточается конкуренция, ухудшается социально-экономическое состояние общества, расслоение растет Ну, у нас между же все то богатыми же и самое, бедными. или нет? Да, конечно, все то же самое с точки зрения вот тех проблем, которые и в бедных странах, и в развитых есть. И те же самые проблемы, которых, например, в 1905 году рабочие вспоминали, низкий уровень жизни, отсутствие индексации заработной платы, штрафы постоянные, гнобят на работе, высокие цены. Все то же самое сейчас происходит. Но причины этого кризиса сейчас еще и усугубляются кризисом вот с коронавирусом связанным. Накладывается это. Скажите, а как вы считаете, вот, допустим, ну, это, вот смотрите, 30 лет назад все советские люди, относительное равенство, материальное, там, финансовое, более-менее по образованию, по тому, по сему, все относительно равны. И через 30 лет такое расслоение и так далее, и так далее. Как вы считаете, что, может быть, президент и не может рулить этим процессом, так сказать? Ну, в его силах корректировать вообще это все? Или это выше его сил? Там, допустим, колесо истории, оно как бы, ну, как это, идет по своему накатанному какому-то сценарию? Или как это? А я думаю, что здесь можно проиллюстрировать двумя разными русскими народными поговорками. Люди, которые находятся у власти, размышляют, что красиво жить не запретишь. И вот эта роскошь напускная, там, показная, скажем так, вот эта роскошь различного рода предметов, я не знаю, там, повседневной жизни, начиная от дорогих машин, квартир, яхт, дворцов там, и так далее, вот, ну, в принципе, ничем не ограничено. А с другой стороны, то же самое бедное население и люди, которые живут на одну заработную плату, фактически размышляют немножко по-другому, что чем богаче, тем жаднее. Вот. И вот эти два разных мира, которые друг от друга все больше и больше отдаляются и порождают вот эти противоречия. Ну ведь вот задача политиков, реальных политиков, которые там переживают за судьбы страны и так далее, это создать какие-то политические механизмы, которые бы вот эти, ну, два слоя как бы сближали бы друг к другу, чтобы одни понимали проблемы других. Ну, как в этом фильме, там, «Богатые тоже плачут», был такой сериал, да, там. То есть, почему так не происходит? Вот мы же не видим политических сил, которые бы выдвигали какие-то концепции, как одно соединить с другим. Или как вот организовать как некое синергическое взаимодействие. Чего такого не происходит? Как вы считаете? А я думаю, пока еще петух не клюнул. Я думаю, что пока власть придержащая еще не подошли к такому моменту, когда какие-то требуются кардинальные меры. 30-е годы 20-го столетия, тут Великая депрессия в США, да, о которой, кстати, Владимир Путин тоже вспоминал в своей речи в Давосе, она породила новый курс президента Рузвельта. То есть фактически социальное обеспечение для многих широких слоев населения вынудил капиталистов делиться. Вынудил богатых делиться своими доходами с помощью налогов там, и так далее. Сейчас к этому подходят многие бедные страны, в том числе Россия. По факту нам уже критически необходима прогрессивная шкала налогообложения. Ну, как-то выравнивать их. Конечно, там, конечно, самый, да. То есть на сверхдоходы и сверхналоги. Вот это простой лозунг, который должен, в принципе, любая партия, которая пойдет на выборы в этом году, в 2021, да, в Государственную Думу, должны взять на вооружение. Чем больше доходов, тем больше налогов должны платить. Во вторую очередь обеспечение, как опять же Владимир Путин, обращаясь к международному сообществу, говорил, обеспечение бесплатным здравоохранением, качественным, жильем,
ну, цены на жилье, про них уже слагают не только там, я не знаю, там стихотворения, песни там и так далее, но уже мифы. Потому что стоимость квадратного метра уже давно превышает стоимость всей жизни человека. Ну, по крайней мере, там заработной платы, на которую там, Ну он да, то есть зарабатывает. существующее, я тоже вот, даже если возвращаться, вот, понимаете, в чем дело, вот это все-таки Навальный провел много расследований всяких разных, Мгм. и вот там в его расследованиях мелькают постоянно вот этих там, ну, например, объявления в Роскосмосе, инженер-конструктор, 25 тысяч рублей. Там в каком-нибудь там ведущий специалист там чего-то там 30 тысяч рублей. Там, ну и так далее, и так далее. То есть вот, а кто мешает, например, там, ну, Владимир Владимирович, раз говорит об этих проблемах на Западе, ну, скорее всего, что они ему известны, надо так понимать, да? Но он же не может знать о ситуации на Западе и не знать о ситуации у нас. Ну, где-то не видно вот этих шагов, которые бы были бы направлены на то, чтобы вот это как-то пересмотреть вот эти все вещи, что ведет к бедности, почему там нищие все, почему там и так далее, вот эти моменты не срабатывают. Вот сейчас сделана робкая попытка, это там чуть-чуть 15% подняли налог, у кого там доход свыше 5 миллионов рублей там в год. Да, это широко рекламировалось, причем это был Ну, один из это же мелочевка какая-то. тезисов выступления Путина перед федеральным собранием. То есть это было как воспринято, точнее не воспринято, а предложено как кардинальная реформа. Ну, факт остается фактом, что никакой какой-то цельной программы, которая бы была направлена на, так сказать, сближение позиций вот этих разных людей, пока не предложено. То есть политическое поле, оно довольно такое, ну не то что не окученное, а как-то в смысловом таком понимании оно какое-то пустоватое, мне кажется, или нет? Вот вам как? Я думаю, что традиционные партии, они все-таки президентского склоняются к тому мнению и той политике, что если президент скажет, мы одобрим это. Как это получилось с выплатами населению, с выплатами на детей в период коронакризиса. Президент сказал, что нужно выплачивать на каждого ребенка, да, определенную Ну, сумму. 2 раза выплатили по 10 тысяч. Вот, партии просто поддержали. А кто им мешал выступать с такой же инициативой и требовать от президента вот этих выплат? Или от продолжения? Коронакризис никуда не делся? Давайте продолжим эти выплаты. То есть люди же фактически сейчас страдают от этого. Ну вот в этой связи, вот знаете, что непонятно. У нас почему-то есть много партий, как бы как социалистической ориентации, но которые, во всяком случае, декларируют, что они там придерживаются социалистических там позиций. Там, ну что такое социалистические позиции? Это более-менее равенство, да, там, это более-менее там огосударствление, это более-менее плановость, это более-менее забота о старости, о детстве, да. И вот на сегодняшний день у нас есть 3 такие большие силы. Это вот КПРФ, Справедливая Россия, и вот ну, такое движение Платошкина за новый социализм. Да? Получается, как бы они все говорят одно и то же, а никакого этого не происходит. Они же должны были обрадоваться там друг другу, грубо говоря, что, слушайте, там, так мы же одинаковые, давайте там соберемся вместе, у нас будет более большая сила, более там весомая, так сказать, авторитет и так далее, и так далее. Ну и начнем решать эти проблемы. Что так не происходит? Здесь 2 причины. Во-первых, то, что вы перечислили, социализмом в классической политологии не является. Это классика социал-демократии в европейских странах. То есть это социал-демократические партии, которые, в принципе, работают в правительстве и хотят быть в правительстве, работают в парламентах, точно так же у нас в России. С единственным отличием, что ни один из представителей политических партий в России у нас в правительстве не работал. У нас нет партийного правительства. Но многие мечтают попасть в правительство. Все, да. наверное.
А с другой стороны, обратите внимание, что и Платошкин, и партия «За правду» Захара Прилепина, это люди, которые раньше сотрудничали уже с КПРФ. Платошкин фактически был кандидатом в депутаты Да, он же по Госдумы. Хабаровску шел в Да. Госдуму там от КПРФ. Да-да-да. А Захар Прилепин в свое время даже Но симпатизировал он тоже партии там где-то. НБП, рядом. национал-большевистской партии Лимонова, ныне запрещенной. Да. То есть фактически далеко они друг от друга не ушли, но мы все зависим от вот этого электорального цирка. Раз в 5 лет у нас происходит... Цирка или цикла? Цирка. Цирк, конечно. Цикл — это политологи говорят, да, то есть вот раз в 5 лет у нас происходят выборы. А в течение вот этого, вот, когда избираются депутаты Госдумы, на 5 лет вся политическая жизнь затихает. Сейчас начинается вот новый подъем. Движение. Да, движуха начинается. А самое интересное, что даже «Справедливая Россия» в свое время, 2006 или 2009 год образовалась с помощью слияния. 2008, кажется. Ну хорошо, пусть Чуть будет раньше, 2008 год. Ну, 7 даже, наверное. 3 партии: Родина, Пенсионеры. Российская партия пенсионеров, Российская партия жизни. Да, по сути дела слилась вот в единую партию. Сейчас еще одно объединение происходит. Ну, на самом деле, в юридическом смысле это не объединение, а как бы они влились в «Справедливую Россию». Потому что структурно остается «Справедливая Россия». Правда, меняет название. Там чуть-чуть. Ну хорошо, ну просто сами по себе бы партия «За правду» и партия, например, Патриоты России, да, они бы не взяли, ну, условно говоря, там 5% барьер, чтобы пройти в Госдуму. Ну, возможно. Ну, нет, невозможно, это точно, потому что партия «Патриоты России» на протяжении многих лет, я напомню, она образовалась... они в ЗАГСах где-то имеют представительство. Но она не проходила в Государственную Думу. Государственную нет. И самое интересное, что «Патриоты России» в свое время работали, и люди были в партии КПРФ, и после раскола 2003 года, и, собственно говоря, «Патриоты России» образовались после раскола от КПРФ. Вот. А еще же коммунисты России есть. Это еще одно последствие раскола в КПРФ в 2003 году. Что-то и затихли почему-то в последнее время. Они, скорее всего, получили несколько мест, по-моему, в Ульяновской областной думе и на этом успокоились. У меня в связи с этим, знаете, такое. Получается, что такие личные выгоды лидеров пересиливают выгоды от объединения, от идейного объединения, да? Скорее всего, да. Тем более, что все-таки в партии, например, «За правду» есть несколько персон, которые, например, Багдасаров, сам Захар Прилепин, его сторонники. Ну, Багдасаров, он и был в «Справедливой России». Перешел Нет, туда. Я имею в виду то, что сама партия, как структура, пока еще не состоялась. И гораздо проще примкнуть к кому-то, чтобы получить, например, заветный мандат в Государственной Думе, чем самостоятельно проходить этот путь. А у меня вот такой вопрос есть к вам, может быть, как к историку, как к политологу. Не создается ли ощущение, допустим, вот, что на Западе, допустим, политические силы выдвигают идею и служат ей там как-то, идеей. А у нас почему-то, мне кажется, ситуация противоположная. Политические силы пытаются идею поставить на службу себе. Нет такого ощущения? Есть. Я очень часто сталкивался с такими высказываниями, когда люди обвиняли партийцев в КПРФ, которые получали мандаты, становились депутатами, начали получать зарплату, о том, что они перерождаются, то есть становятся политическими чиновниками, а не идеи коммунизма, за счет идеи коммунизма. А что лежит в основе перерождения? Ведь мы все знаем, что вот, скажем, репрессии 30-х годов, они в значительной степени были мотивированы тем, что вот эти коммунисты-революционеры начали перерождаться. Кстати, это одно из высказываний, основных высказываний книги «Преданная революция» Льва Троцкого. Почему он и как он Сталина обвинял, в чем? В том, что партия перерождается, становясь новой бюрократией при распределении материальных благ. Но это невозможно отрицать. Скорее всего, что так и было. Из-за этого Советский Союз и распался, то что партийная номенклатура между прочим была у власти. Да, вот некоторые историки там говорят о том, что
вот лица, которых там обвиняли в каком-то шпионаже, там, на Мгм. какие-то разведки, что реально им как раз это и вменялось в вину, что они перерождались, то есть их обвиняли в том, что они перерождались, будучи революционерами, коммунистами, и они становились в чистом виде капиталистами, так сказать, жировавшими на вот в такой нищей стране, как бы это самое. И зачастую они сами просили, чтобы их там обвинили в связях там с разведками, а не в том, что они скурвились. Ну, понимаете, да, о чем я говорю? Ну, я таких высказываний в материалах дела репрессированных не встречал, то, что просили там, перевести на Да, другую, вот на другую статью. кого-то там и говорят, там ты вот там продался, грубо говоря, там за деньги, там за хорошую жизнь, допустим, отошел от идеалов, а как бы говорили, да лучше меня там как агента расстреляйте. Там. Ну, Еще кстати, были дела о коррупции, о взяточничестве, о пьянстве, о фактически мздоимстве там, и так далее среди многих партийных работников. В 20-х годах, в частности, в Тюмени наши историки-краеведы об этом много раз писали. Вплоть до каких-то комичных случаев, то, что взятки там давали спиртом, потом этот спирт выпивались и там Ну выпивался. вот там, и это так же далее. известная тема, что там, не помню, кто сейчас конкретно, но кому-то там устрицы из Франции привозили, кто-то там балеринами интересовался, кто-то там, ну, в общем, кто во что гораст, как бы там, да, а в результате они вот как раз и оказались там обвиненными в связях там с какими-то разведками там и так далее, и так далее. Ну, я с вами соглашусь, возвращаясь к современной партийной элите. Кто-то деньги просаживал на Западе, там его послали там в командировку, а он взял там в казино, там все проиграл. То есть вот эти вещи, как раз вот историки, вот эти факты, они должны их на поверхность как-то поднимать. Но у нас почему-то так не получается, знаете, у нас как-то чохом всех там, как будто все единое там было там, да. Ну, там. проще было обвинить человека Да. по 58 статье, Ну, конечно, контрреволюционная враг народа деятельность, там, и всё. все там, уехал там. Да. Чем там доказывать, наверное, там, где он там, кто-то там отчеты там фальсифицировал, кто-то еще что-то. Коммунистическое движение, они же там очень много денег выделяли на коммунистическое движение. Да. Кстати, сейчас тоже кто-то там посчитали, какие-то эксперты, что на поддержку всяких стран мы затратили порядка 500 миллиардов долларов. Это за весь период существования Советского Союза? Нет, я не про Советский Союз, про новейшую историю, так сказать. Здесь я ничего Ну, не могу имеется сказать. в виду там Куба, кто у нас там друзья-то, мы уже знаем, там Куба, Венесуэла, Иран, Ирак. Возможно, еще списание долгов. Северная там Корея, списание долгов. Я согласен. Где-то вот эту цифру недавно там как бы видел, что 500 миллиардов рублей, если бы они были просто вложены в инфраструктуру, я думаю, что с нищетой, может быть, было бы и покончено, потому что у людей какой образ жизни, там туалет на улице, школа там, люди отказываются в школы ходить, потому что они там на глазах разваливаются. Ну да, да. Там, у нас же много таких фактов там, с разных регионов. Там. Просто пытаются зачастую эту информацию как-то купировать, там, не допустить и так далее. Но это такие вещи, конечно, которые там, не сдержать. Да? То есть состояние медицины, там, состояние образования, состояние там, вот этих всяких, там, особенно... Может быть, не в крупных городах, но там, скажем, в глубинной России, там, почему, может быть, и в этот раз не ожидали такого размаха выступлений в городах, которое получилось вот 23-го. То есть мы-то это обсуждаем с политологической точки зрения. Я далек от мысли, что это только там лично за Навального там кто-то вышел. Навальный просто оказался тем человеком, который в наглядном виде все эти проблемы как-то описал. Ну и без Навального эти проблемы мы знаем Ну, и сталкиваемся мы, каждый может, день. догадываемся там, но, конечно, что-либо расследовать с документами, с фактами, это серьезная работа, это так просто там как бы не получится, мы же там понимаем. Журналистское расследование один из самых сложных жанров в работе любой редакции и требует на самом деле очень больших ресурсов. Ладно, какие ваши ощущения там на предстоящее 31 января? Материал выйдет, наверное, позже, могли бы сравнить там, как
пройдет. А я, безусловно, буду наблюдать изнутри за всеми этими событиями. Уже в прошлый раз вели... Да, мы вели репортаж и прямую трансляцию, и материалы писали, и общались с участниками, потому что такие события, они, конечно, требуют очень пристального анализа причин, кто выходит. У меня два пока вывода и, условно говоря, одно предположение на 31 января. Первый вывод в том, что вышли те люди, которые не выходили, например, в декабре 2011 года. Прошло 10 лет, и выросло новое поколение. Ну, скорее всего. Которое, да, не участвовало в тех самых событиях десятилетней давности. А второй вывод: накопилось в огромном количестве слоев населения за период и коронавируса, и за период экономического кризиса социальное недовольство. Именно из этих двух факторов вышло достаточно большое количество людей. И я думаю, что 31 января выйдет еще большее количество, потому что, во-первых, будет теплее, в Тюмени, по крайней мере. А во-вторых, в других городах люди просто посмотрели вот эффект снежного кома. Скорее всего, ну, власти, конечно, будут готовы на другом уровне противостоять вот таким выступлениям, несанкционированным акциям. Вот, но народу будет больше. Потому что, посмотрев, многие сделали, скорее всего, для себя выводы, что, наверное, тоже надо выйти или посмотреть из-за любопытства, либо выразить какую-то свою мысль. Ну, у нас уже будет возможность скоро все это наблюдать. Спасибо вам, Максим Георгиевич. Спасибо Я вам. думаю, что властям, как бы им не было, ну как это сказать, неприятно, им все-таки придется искать какие-то варианты объяснения с людьми, потому что, конечно, не все недовольные там выходят, правильно? Кто-то сидит дома, и с точки зрения выборов в сентябре, если это противостояние продолжится, то те результаты, которые там хотят нарисовать Единой России, они вряд ли могут оказаться достижимыми по причине такого разрастания недовольства. Ну, посмотрим, может быть, наша партия, может быть, более активно как-то выступит. В конце концов, руководство Единой России там, ну, скажем так, не особо принесло там счастье российскому народу, и здесь, наверное, уже этот самый народ как бы и будет решать, кому дальше доверить, видимо, правление. Так? Я думаю, да, и у власти появляется очень хороший вопрос, что же делают все многочисленные структуры, разного рода комитеты по делам молодежи, Ну, это общественные мы палаты. знаем, что они делают. Не, ну вот это тот самый момент, когда эти структуры должны работать. Ну, они реальной работой не занимаются, как правило, занимаются всякими там улучшательством, так сказать. Ладно, увидим. Спасибо вам большое за интересный разговор. Надеюсь, что наша дискуссия, ну будет интересна зрителям. Спасибо вам. Спасибо.